Фьюз, у нас проблемы. Я не понимаю, где перед. Стой. Ловите его! Он потерял связь! Тебе кажется так легко, на половину времени я вот это, не понимаю, какой стороной ко мне, смотрю, в какую сторону полетит, значит. Я тоже подумал, летал, За пока не дверь. переломал. Я подумал, летал он здорово улетел. Вообще не страшно. Такой вот. Блин, вот винты отрубаются. Так, где перед? Кажется... Как цапля. Я не понимаю, где перед. Стой. Ловите его! Он потерял связь! Где он? В каком районе упал? А взлететь? Хьюстон, у нас проблемы. Да, блин, все, значит запасной пропеллер используем. Хорошо, что квадрик нашли. Он мог где-то тут задеть и вот туда упасть. Так, ну что ж теперь у нас? Пропеллер потерян. Ой, дебилы. Так, подписчики, винт не найден. Да. К сожалению, он был утерян. Жалко, вот они... Благо были запасные винты в комплекте. Это да, но Вот. я уже один истратил дома, а другой у меня бракованный какой-то. Снимай, браток. Против ветра почти на всю и по ветру. Это 100%? Ох, какой быстрый! У меня Апач не обгонит. Давай с Крутем устроим это, гонки. Ты сможешь низко лететь? Как далеко. Возврат домой, я боюсь его потерять. О, работает. Я его уже потерял, только туда ветру. Как он тебе домой возвращается назад, если у него GPS нету? А у него компас есть. Он по компасу летит, как запомнил, как где стою я. Ну давай нажимай. Ну примерно ко мне, видишь, летит. Я его чуть-чуть сел. Возврат домой, давай. О, летит. Вообще спасает, знаешь, конкретно спасает. Ветер, Ты давай подальше куда-нибудь улети. Давай сядем, пока что ветер подойдет. Блин, спасает. Ребят, давайте я расскажу. Ребят, это функция Easy Fly, то есть возврат домой, псевдо-возврат домой, потому что надо на себя делать. Он летит в мою сторону, но может немного в бок сместиться от ветра, поэтому надо чуть подстримировать. Но реально очень легко лететь. Я вот теряюсь, я сегодня пару раз уже сейчас потерял его, как бы когда ветром его сдуло. На себя делаю, я даже не понимаю, какой стороной. Вот, то есть наконец я уже могу не так бояться за квадры, что он... Подкидывай. Все, пойдем. Это на 100% сейчас стоит? Да, на 100%. Потому что я бы не смог с ветром бороться. Ладно, садимся. Да бросай, все. Стики очень легкие, чуть-чуть нажмешь.